Мэр Харькова Игорь Терехов сообщил о взрывах в Харькове. Соответствующая публикация появилась в его телеграм-канале. По его словам, были атакованы объекты инфраструктуры, прогремели мощнейшие взрывы. В области объявлена воздушная тревога. В то же время в телеграм-канале издания страна.юа со ссылкой на наблюдения местных жителей появилась информация о том, что в большей части города отсутствует электричество и отопление, а также приостановлена работа метро. Подобные перебои наблюдаются ежедневно. Графики отключения электроэнергии не работают. 12 января воздушную тревогу объявили в 3 областях Украины, в частности в 16 часов 55 минут по московскому времени в Полтавской и Днепропетровской областях. Спустя минуту она была объявлена в Харьковской области.